привет, ребята, с вами Андрей, выживальщик в полях. И в сегодняшнем ролике я вам расскажу про новый способ разведения костра в полевых условиях. Он очень эффективен и очень простой. Итак, ребята, вот смотрите, нам нужно найти такое дерево под названием боброплюй. Дерево так называется из-за того, что бобры его сначала грызут, как обычное дерево, потом высасывают из него сок. Так вот, ребята, нам нужно найти такое дерево. Как его можно найти? На этом дереве будет расти мох в сторону севера. Если в южную сторону, это уже не то дерево. Нам нужно найти более молодые ветки. Вот, например, такие. Теперь здесь острым каким-то предметом нужно сделать углубление, чтобы сок потек. И подставить что-то, чтобы сок капал. И ждем. Бобры очень любят пить этот сок, потому что он очень сладкий. Я вам скажу по секрету, ребята. Я его тоже иногда пью. Вот, ребята, смотрите. У меня уже натекло в крышечку. Теперь, смотрите, ребят. Теперь находим какие-то листочки сухие, главное. И выливаем на них этот сок. Он быстро воспламеняющийся. Накидываем листочек, веточек. Теперь нам нужно найти специальные камни, чтобы развести огонь. Вот, я нашел эти камни. Они создают искру, поэтому они нам пригодятся. Нужно быстрее, пока бобры не пришли. Ой, ребятки, что-то немного пошло не по плану. Ой, ребята, кажись, бобры идут. Всем пока, ребята!